Другий Сталінград називають селище Семенівка після звільнення Слов'янська минуло два місяці. То як сьогодні живуть Семенівці, на що очікують? У селищі Семенівка тиша, побиті вікна та зяючі дірами дахи. Тут свого часу летіли смертоносні кулі, зривалися міни. Сьогодні Семенівка ще не оговталася після пережитого. Не всі повернулися додому, бо повертатися нікуди. Деякі будівлі, здається, ані оновленню, ані ремонту не підпадають. Держава поки що будинки не ремонтує. Зробили тільки описи, склали акти, очікують на централізовану програму. Але життя продовжується і люди самі ремонтують свої будівлі. У вас дом постраждав? – да? Вавріна ні, ну, не, не очень по сравнению з тим, що тут пострадав. Ну, какая то помощь була. Ні. помощи мне никакой не было. Но обещали что-нибудь? Комиссии приходили, переписывали, все, больше, больше ничего. У нас рядом пострадали дома и сильно пострадали. И пока никакой этой, никаких сдвигов ни с той стороны, ни с этой. В общем, ужас, что творится. С одной стороны разбит совсем, с другой стороны у меня дача, с этой стороны разбит. В общем, напротив сгорел дом. Я не знаю. Это говорю, кошмар. Вот это застекляем пока. Стеклим окна. Крыша, правда, у нас только несколько шоферин пострадала. Я говорю, хочется мира, хочется. Я не могу войны. Мне Украина дорога. У меня в России все живут, родственники россияне. Как я могу от них отделиться? Никак. Это говорю, наши люди, понимаете. Они, говорю, понимают, звонят оттуда. Все переживают по интернету. Как вы? А как мы? Нормально, зима впереди. Дрова нужны, уголь нужен. Окна нужны, крыша нужна. Вот так. Вот и дальше побили он дома. Дальше туда говорю, вообще пустые эти усадьбы. Жуть, товарищ. Жуть. Жутко. Страшно. И цены инвалид детства. Что они наробили? Я за больницу не вылазю. Что быть мне? а зима подходит, и трава купить надо, и уголь, и покушать. А что то пенсии 1049? Приходили это, э -э -э, с горисполкома описывали, потом Девушка собирала попова документы, а будут они помогать, не будут, не знаю. Слушай, вот эта стена, вот это все разрушено в комнате, в доме. У ну, меня есть фотографии, все зафиксировано, все задокументировано, ну пока никаких вот мусора сколько. Обещают, что помогут, вывезут, но опять же никто ничего. Уже мы как бы забытые, уже ж новые. Інтересні у нас сюжети. Непроста ситуація склалася в Україні. Люди розуміють, що йде справжня війна, і поки вона триває, ми не можемо розраховувати на повноцінну відбудову не тільки постраждалих будинків, але й нашого життя. Хоча й робимо для цього усе необхідне.